Комплекс неблагоприятных метеоявлений. Так в терминологии спасателей называется непогода, разгулявшаяся в ЯО. О ситуации, вызванной обильным снегопадом, говорили сегодня на Авторадио. Алексей Тайокин, заместитель начальника Главного управления МЧС России по ЯО, сообщил, что о надвигающемся циклоне знали заранее и смогли максимально к нему подготовиться. Власти выполнили рекомендации МЧС и заблаговременно завезли в населенные пункты продукты, воду, позаботились о тепле, электроэнергии, связи и технике. Несмотря на продолжение воздействия данного комплекса, мы серьезных каких-то трагических ситуаций мы, к счастью, на сегодняшний день не имеем. Тем не менее, стихия нарушила электроснабжение в 11 населенных пунктах. В 4 бригады энергетиков уже восстановили электроснабжение по штатным схемам. Работа же всей специализированной тяжелой дорожной техники на трассах автономии находится на контроле правительства области и Главного управления МЧС. Непосредственно на расчистке дорог регионального значения задействовано 53 единицы техники. В целом, по ликвидации и минимизации последствий данного циклона к работам привлечено 272 человека, 122 единицы техники территориальной подсистемы РСЧС. От МЧС России практически все наши подразделения, все наши пожарно-спасательные части, подчиненные, которые субъектовые, 321 человек, 27 единиц техники. Особое внимание сосредоточено на обеспечении жизнедеятельности населения. В первую очередь это буксировка застрявшего транспорта, содействие работе скорой помощи и непосредственная помощь людям. В частности, по областному центру наши областные спасатели со вчерашнего дня с остановок мы наблюдаем перебои в движении пассажирского транспорта. С остановок осуществляют доставку людей в вечернее время до мест проживания, а утром организовали доставку по рабочим местам. Всего за минувшие сутки количество обращений граждан на номер 112 возросло до 500. Полковник Тайокин заверил, что все услышаны, никто не остался без внимания и помощи. Гость студии также сообщил о намерении правительства ЯО ввести в регионе режим чрезвычайной ситуации. Полная запись эфира на портале reabir.ru. Дмитрий Егерев, Богдан Патрин. Новости 21.